Ага. Вот как но никак иначе. Слезы на щеках. Ты чё, дура, плачешь? Дай угадаю, что с тобой случилось? Пропустила сериал, простудилась, глаза мои тебя не видели. Ничего тебя в доме забыли родители. Возомнила ты себя принцессой. Говоришь, что мы с тобой газовая детка. Думаешь, ты не такая, что ты необычная. Кем ты вообще можешь думать, тупица истеричная? У тебя же без